И все это подтвердили криминальные схемы. Криминальные коррумпированные схемы. Мы это уже получили и народу вот так вот по самой голову до, до, доставим народу. Как выйти с этого положения? Взять под контроль. Под контроль. В первую очередь оформление документов необходимо для того, чтобы можно было перевозить этот груз. И быстро это оформление документов. И второй сбор денег. И вот на базе этого, на базе этого, давайте подготовим документ обращения, давайте подготовим свою инструкцию, давайте подготовим через мой наказ, это сам. Не найти полторы, три, пять, десять тысяч, это очень смешно, для того, чтобы сделать, реализовать. Но, что мы получим, если мы эти деньги полтора миллиарда отправим в Киев, а с Киева получим 10 миллионов, то в этой ситуации, в этой ситуации мы не получим конечный результат, чтобы не получилась коррупция наверху. На сегодняшний момент, на сегодняшний момент я так считаю, что она отсутствует. Почему? Потому что я вчера уже говорил, никто никого не заставляет. Никто никому не говорит, что нужно возить. Никто не ставит задачи, что завтра завезти. Таким образом мы пришли к одному. Доклад или рекомендации Тараса Дмитриевича, значит, Алексея Ивановича, всех выступающих правильные. Значит, нужно их обобщить и подготовить документ в виде наказа, в виде проекта закона для Верховной Рады. Есть сегодня и Брючник, есть сегодня и Мерико, есть сегодня и другие значит, депутаты. Есть сегодня депутаты, которые и уже с опытом, и не с опытом значит, Верховной Рады, чтобы быстро ускорить процесс отменения этих документов. Я почему сейчас это говорю и хочу подвести черту, а потом и продолжите. У меня сейчас следующее совещание. В первую очередь я хотел поблагодарить, то, что научились слушать в конце научились слушать. Второе, значит, мы будем с вами больше встречаться, и потом вы поймете, что продуктивность поведения совещания зависит от как мы его проводим. Поэтому это тоже правильно. Поэтому если нужно будет повести еще круглый стол, квадратный стол, больше это самое количество присутствующих, это не есть проблема как таковая. Самое главное в этой проблеме достичь результат. Сегодня все, кто здесь присутствует, хочет достичь результат. И просьба еще ко всем пришли не перебивать друг друга, уважать друг друга. И в этом будет смысл нашего конечного результата. Мы хотим получить положительный результат. Последнее. Я постоянно говорю, два часа это много. Если вы два часа не выдерживаете и ходите туда-сюда, скажите час, но никто не должен заходить, никто не должен уходить. Это не есть, еще раз говорю, то собрание на улице. Это собрание рабочее. Оно должно быть продуктивное, и мы должны постоянно получать от него результат. Пожалуйста, Николай Михаил Павлович, я извиняюсь, что я добавляю. Если эта проблема, сейчас нужно очень плавно как-то решить, потому что на кону уборка сейчас урожая, и сегодня, сегодня мы тут решим вот так, а завтра встанут очередь все сельхозтоваропроизводители, потому что на них это ухнется. В цене минус 300-400-500 гривен сразу. Естественно, тут перевозчиков 30-40-50 а потом станет там сколько сразу людей куда. Поэтому тут нужно это плавно Слушай, у вас есть юристы, у нас есть юристы, есть представители компании, есть переводчики, у них есть юристы. Все вместе нужно собраться и выработать этот документ. Валерий Иванович возглавляет, Александр Михайлович контролирует и готовим документ, который нужно быстро делать. Нужно быстро то есть сделать окно и быстро оформлять документы. Нужно и здесь оформлять, здесь оформлять. Нужно и в другом месте отдам, в, в другом месте оформлять. Нужно поставить шлагбаум, поставить шлагбаум, поставить на кассу, поставить автомат, чтобы все по карточкам, и никто не будет прокасаться деньгам. Пошел, ставил и ушел. Деньгам никто не, не прокасается. Выделить деньги, найти деньги, где их поставить. Но опять-таки, мы же не поставим на каждом столбу, и на каждом, там вам все должно быть в законе, в рамках, ну, все как должно быть сделано. И реализовать эту программу. Нужно будет подвести еще раз, чуть -чуть подведем. Но нужно решать быстро, потому что зерно не будет спрашивать, сделали вы окно ну или не сделали. Но будет созревать, ее нужно будет. Делать. Пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Акцент, комитет преступностью и вот мы здесь все хорошо поговорили, раскрыли коррупционные схемы. Да? Мы все знаем, что кому куда платят, куда уходят деньги. Деньги приходят, уходят никуда. Вот по этим фактам, что 200 гривен, 400 гривен на весовых этих пунктах люди платят в карман. Ну, не буду говорить про здесь, но там люди, которые сядут, платят на карман, оба автодорога. И будет ли заведено уголовное дело по проверкам этих, проверить этих людей конкретно, вот человека, который представляет автодор, где деньги? Ну, это же коррупционная схема, мы все знаем. Мы оставляем дальше работать человека на этом месте, зная, что раньше... Мы можем предположить, что раньше он мог брать взял. Да, распрозвучал такой такое Распрозвучал такой. Мы Прозвучал. ничего не решили. Мы оставляем дальше человека работать. Мы должны быть в нем уверены, правильно, что он дальше будет работать по закону. Но проверка прокуратура должна провести по этим факторам, если есть уже такой вопрос. Стал. В данной ситуации ко мне приезжали люди с тестов, значит, и те только дело повел. Только вот дальше до движения должно быть обращение. Понятно. Да, обращение. Будет это под вашим контролем. Да. Если оно То будет ко мне официально, оно будет официально под моим контролем, если будет обращение на базе тех фактов, на базе тех документов, это без каких-либо проблем деньги, будет. Сделано. Которые выделяются на дороге, сделаны ли эти дороги, деньги кем они сделаны, сколько потрачено, сколько могли бы потратить. Финансовый... Финансовый перевер. Финансовый перевер, да. перевер, да. Я финансовый. потом дальше подскажу по финансовой перевирке, что надо будет сделать. Это потом. Да. Давайте, да. Сделаем так. Да. Давайте сделаем так. Значит, я уже я, я опаздываю. Поэтому в данном случае там тоже есть люди, значит, и вы продолжите дискуссию. Значит. Результат, конечно, дис, дискуссии, значит, э, э, еще раз это сам Алексеев и ваши юристы. Юристы, значит, наши юристы, сделайте такой документ, сегодня его сделайте, завтра я подпишу. Значит, или наказ, или обращение. Значит, как, как, как только правильно.